ёб твою мать. Баран. Твою мать, а. Проси нас помочь. А твоих теперь как есть, непонятно. Только там через ту развязку. Если ладно, еще может доехать. Куда он сделал, пап? Ну вообще. Вот мамашка вообще придурочная. Кто мама? Блядь! Ёбаный урод, блядь! Бестолковый, сука! Вообще, я видела, что Влад Иван туда переехал. Он заходит в Сибу, у них там прям уголок такой. Ты бля, я не видела. Ебанутый, блядь! Что делать-то? Да дебил, потому что. Что, жились? Нет, жилист нормально стоит, поворачивает. И этот летит, блядь. Идиот, блядь. Ебанутый, что ли? Этот дебил, блядь, на Судзуки. Миш, ну куда ты? Это вот, ой, блядь, возьмите. Поехали развернемся. Ну куда ты? Ну ты-то вот куда, Миш? Кондаков! Слушай, ботинки лежат. Да он ебанутый, блядь, на Судзуки, потому что на своей. Да может, мужику там здесь, блядь, что-нибудь разбил. Ты вышел, и все вышли. Да потому что, блядь, что Рычаги рулевые разбиты, потому что, блядь. Сообщение, да, делал? Да, На мой пуховик в 2 раза. Нет, слушай, ну когда за клубнику еще надо торговаться, это уже перебор. Ты долбоеб, а? Ты что за дурак такой? Блять, а всегда... Эх, бля. Срочно, оба. Сказать пусть. Второй. Срочно к академию, срочно ГАИ к академию. Ирин, скорую вызови. К академии, к академии. срочно. Срочно, тяжелый, двое.
Сложно, не верю, зачем мне все это, слышишь, что мечты нам ни к чему, это только ты бред, так пишут люди, что любовь будет. Таем небо под ногами. Твою мать! Вот здесь, блядь, нужен ГАИ патруль. И вот такие, как тут зеленые, ебать, нещадно, они искать непонятно что. Опа! Есть контакт. Вася, с него что-то идет. Смотри, чтобы он не бахнул. Не бахнет он? И кофе свари, пока еще спят. Это еще служит или он? Нет, он на пенсии уже. Ну, Саша. давно. Он что, ёбнутый, что ли? Или он специально, Саша? Да. А зачем? Ты же ничего вроде не сделал. Чё он это? А что это за такие штуки специально? А ты посмотри, что он вытворяет. Водителя такси он инстинктивно попытался принять лежачее положение. Это и спасло ему жизнь. Серьезных повреждений он не получил, но сразу же был передан медикам.